бұл система толығыменен алмашылып, бүгінгі жаңы электр энергиясын аз талап қылған, бүгінгі күндің талабына ылайық жаңы эмелерди коюуга биз тендер жарыялап уткан фирма иштеп баштады. Есть ошибочное понятие, что театр начинается с вешалки. Нет, он начинается с системы отопления. Ведь именно комфортная температура создает погоду в здании. На выделенные деньги, кроме этого, в Кырдраме обновят витражные окна. А это около 900 квадратных метров. Особое внимание также будет уделено и системе освещения. В данном театре на протяжении 50 лет не проводились ремонтные работы. С прошлого года он идет полным ходом. Строители уже обновили фасад здания. С наступлением холодов занимаются внутренней отделкой. Планируется обновить и мебель в зрительном зале. Мы же тоже объявили тендер и будем это приобретать все необходимые прожектора. Витражи тоже за 50 лет не было не заменены. В этом году полностью будет заменено, полностью покрашены по технологии, что требуется по технологии. Бұлға тендер өткен, меніңше Россияның бір емелерінен ұтыстық солар жақсы бүгінгі күнге жақсынақа отыру салғанға, спектакльді көргенге жақсынақа кіре солар болады. В ремонте нуждался и русский театр драмы имени Айтматова, который был построен в далеком 1935 году. Единственный капитальный ремонт здания культуры проводился в 1972 году, почти что полвека назад. За это время здание было перестроено, а стены здания обветшали. Штукатурка стала отваливаться. При ремонте особое внимание будет уделено системе отопления, освещения, звука и комфорта для артистов. В проекте особое внимание было уделено системе отопления. Также будут проведены все электрические работы, заменена вся электрика. Также будут и работы по этажам здания, ремонт и гримерок. Будем ремонтировать малый зал, большой зал, ну и так далее. В фойе театра незаконно надстроен второй этаж, который тоже в ходе ремонта будет сноситься и переводиться в первоначальный вид, как положено. На ремонт этих двух храмов культуры из госказны было выделено 183 миллиона сомов. В Министерстве культуры сообщили, что за этот год планируется провести ремонт и других культурных объектов страны. В 2020 году будет отремонтирован музей ИЗО имени Гапара Айтиева, также узбекский драмтеатр имени Бабуров, который находится в городе Ош, также театр юного зрителя имени Бакена Кадыкеева. В данное время сейчас Министерством культуры и информации Кыргызской Республики готовится проектная документация сметная, и будем внести аппарат правительства на рассмотрение, чтобы они выделили средства на ремонтные работы. А мы напомним, что в прошлом году был проведен капитальный ремонт Национальной филармонии, театра оперы и балета имени Малдыбаева, Ошского драмтеатра имени Ибраимова. Президент в мае прошлого года, осмотрев состояние зданий культуры, сказал, что нужно поскорее решить вопрос с финансированием. Жибек Шишамбиева, Кенджиёк Махсатулу, Пирамида.